друзья. Брат у меня сидит на избушке. Я приехал вечером и теперь еду к нему. Будем ловить налима на суп. Оставим самоловки. Будем ловить рыбу. Ночевать в избе. Ладно, дорогие друзья, увидимся уже в самой избе. Вот такой сказочный ночной лес. Приехали мы на секретную таежную ламину. Братан стоит на снегоходе, вот такое вот у него освещение тут. Короче, Елена, блин, уже вытянула налима, блин. Во, блин. Ёпарасоте, блин. Точно не самоловку, блин? Что-то морда разодранная, блин. Так заглотила, Лена дала ей. Молодец. Что, как ты? Первого налима вытянула, блин. Нормально. Паша, блин, ни хера поймать не может. Это, блин, Ленка поймала. Короче, вот такого налима, Ленка. Ленка вот такого налима выцепила, блин. Просто вот, блин, лежит. Ну, тут килограмм, наверное, максимум. Вот такие вот суровые у нас карельские девушки, блин. Не получилось отпустить, глубоко захватил. Да ладно, я понял. На самоловках тишина? Пока да. 2 hours later. Дорогие друзья, короче, смотрите, время 1:30. Видите, сейчас я вот так вот сделаю вам. Сработал флажок. Видно, мотает. Видите, шевелит. Шевелит налим. Видали, да? Вот. Шевелит. Пашкина самоловка. Я ее не трогаю. Сейчас придет, будет проверять. Но я думаю, надо нам это подождать. Только стрельнула она. Только вот. Смотрел. И вот так вот. Такие вот дела. Которая рядом стоит, не? Ну какая разница? Стрельнула она. Нет, просто одна, я там рыбку сожрала. Подожди, стой. Она только заглотил. Может не надо, может надо подождать. Мотает. Он только мотал. Да? Да, я же увидел. Пробуй. Да как нету? Есть, блядь. Есть налим, дорогие друзья. Так. Таежный пахан, слабины не давай, как говорится. Аккуратно. Есть налимчик. Первый налимчик. Ты сейчас прошел, не было, да? Да, только прошел. Только прошел, да? По этим лукам. Ну вот, значит, сейчас мы это будем пробовать. Прошел вот, короче, сколько? Минут, наверное, 15-20, да? После проверки. Вот. Первый налим, дорогие друзья. Сейчас таежный пахан. А? Я за ножом сходил. Ну прям, блин, зачем тебе нож? Надо разделывать. Не надо там ничего разрезать. Не, я фокус покажу. Фокус покажу. Итак, таежный пахан на рыбалке. Уже выцарапал налима гаденыш. Ты время сразу посмотри сколько. Сейчас бах. Ну, было бы неплохо. Баба-бах. Ты в это стучал? 2.13. 2.13. Друзья, вот такой вот налимчик. Ну, килошечка, наверное. Так, пузо не пощекотим. Пузо пощекотим. Сейчас отцепим и забрасываем. И пробуем стучать дальше. Ну что это? По рюмке чая, так сказать, за первый улов. Ну-ка посмотри. Я не слышу серьезных намерений в вашем голосе. Да, можно. Можно, да? Ну сейчас мы шарахнем, короче. Не такой большой, как хотелось бы, конечно. Но все равно. Вот такая красота, дорогие друзья. Мы ночью вот приехали. С братаном тут порыбачили. Поставили самоловки. Переночевали
комфортабельной избе. И вот с утра встали, солнышко вот так как светит. И наши ночные следы вот так вот выглядят очень красиво. Тут горит вот такой вот костерочек. Всю ночь тут тлел валежник. В общем, вот так вот выглядит лес. Красивый лес. Сказочный. Но немножко отряхнулся. Вот такая вот избушка. Опять ударил. Да. Вечная проблема избушек — это удар головой об косяк, короче, об дверной. Лена долбится каждый день по нескольку раз. Вот это судорога местная. Брабус, да? Так вот, буранчик стоит. Ямашка сюда боится заезжать в горы. Так, у нас-то что? Вот мы, короче, сейчас включим свет вам, блядь. Вот мы собираем вещи. Короче, съезжаем с избы. Сейчас едем проверять самоловки наши установленные. Ленка тут порядки наводит. Тут вот уха у нас. И щуки, да, Ленка? Да, очень вкусная. Вкусная уха, вот такая вот поварешка, видали? Крутая прям, с ней вкуснее. Чаек тут греется. Ну так до завтрашнего дня будет греться, походу. Так не разбираться. Так. Что поделать? Разгорается, что поделать. Он опять долбится. Низко стучится, блин. Что тут с потолком случилось, надо приколотить будет. Так что так вот, в общем, красота. Красота, сейчас вам покажу тут. Ватрушку брали с собой. На ватрухе тут, короче, катались. Сейчас покажу, что да как. У нас в деревне горок нету ни одной. Поэтому покататься проблема. Нету таких, ну как, пригорки, скажем так, горок нету. Но вот тут вот есть гора. Мы знали заранее. И поэтому брали с собой ватруху. И вот я вчера вот сюда даже проехал, чтобы отсюда кататься. Вот сегодня катались отсюда вниз со склона. Можно намять, кстати, и круче. Вот. Братан проверяет самоловки. Я сейчас тоже тут соберусь и поеду. Ну, я вчера немножко поставил. Штук 5, наверное, всего. У него стоит 20. Я опять поставил в темноте уже в полной. У меня были живцы. Старая ряпушка с морозилки. Вот на ряпушку и поставил. То есть а у братана стоит на окуня. Вот такой вот. Видите, буран ломает просто все. Проходит. Не боишься лыжи оторвать. Так что так вот. Вчера, кстати, ехали. Перешел ось. Свежий след. Уже после братана. Вот так вот. Выглянуло солнце. И вот такой вот туман у нас, дорогие друзья. Ничего не видно. Резко так причем раз и все. Не было. Вот такая красота. Сейчас едем проверять наши самоловки. Посмотрим, что нам попало. Так, ну короче, идем, дорогие друзья, проверять. Вот в этой самоловке ничего не было. Совсем ничего. Пусто. Идем проверять другие. Вот вчера я ночью тут штук 5 поставил. У брата, короче, на 20 ничего не попало. Вообще не клюет. Налим не клюет. Вот еще раз покажу, такая красота у нас. Вокруг. Видите, вода везде. Вода вот везде, она под снегом, вода. Но снегоход за счет площади опоры, за счет ширины едет.
То есть за счет снега он не проваливается в воду. Так, вторая самоловка. Тоже пусто, нету ничего. Идем дальше. Идем, дорогие друзья, еще к одной самоловке. Надеюсь, что-нибудь попадет. Ничего, в отпуске поймаем с вами крупного налима. Она. Тут тоже ничего нет. Пусто. Самоловка не размотана. Ну что, дорогие друзья, рыбалки в этот раз не получилось. В общем, вчера с вечера попало 2 налима на братана на 20 самоловок. Вот, я поставил ночью 5. На утро у него пусто и у меня пусто. То есть вообще за ночь ни одного налима не попало. Так что отдохнули, съездили, порыбачили. Сейчас еще заедем на ламбушки, половим окуней. Ну а по налиму пусто, в общем, вообще, то есть ничего не клюет. Не всегда бывает, получается рыбалка, но отдых получается практически всегда. Вот до снегохода 100 метров, в тумане, его уже почти не видно. Видно только силуэты. Так что на этом проверка закончена. Вот, все, видите, еще 2 пустых. 3-ю я вот уже отнес. Короче, налим не берет. Так что, видите, вот на снегоходах поездили, вода выступила и за ночь уже она держит. То есть я уже хожу, буранки накатали, вот местами вот так вот ломается. Вот, смотрите, вот видите, проламливается. Вот. Короче, ну, консистенция воды со снегом не та, чтобы буксовать, то есть снегоход едет по верху и вода выступает уже за ним. Идем к бурану, заводим буран и едем. И уже едем на ламбушку за окунями. Посмотрим, что будет клевать у нас. Ну, налим сегодня нас прокатил. Братан сказал на уху поделится. Так что, а так вот вообще классно. Вчера целый день снег шел, было там 6 предупреждения. День и ночь. А сегодня вот встали с утра мороз. Небо вот такое ясное. И туман. Очень красиво. Так что едем. Надеюсь, многие заметили, что камеру я поменял. Спасибо, что терпите рекламу, дорогие друзья. И спасибо всем, кто помогает. Вот, дорогие друзья, смотрите, прошел лось прям по ламбине. Вчера ехали, он лужню перескочил, а сегодня вот он по ламбине прошел. Он прям по воде чапал, в ту сторону шел. Видите, не дурак, подошел к ручью, в ручей не пошел, резко повернул. А может, насус вышел на озере. След вчерашний, это вот столько снега выпало. И вот он в горку пошел. Дальше на свои места, скажем так. Вот такие дела. Вот такая снежная красота. Подморозило очень резко, поэтому тут туман пошел такой. Вода с озера вымерзает. Ось вышел, постоял, послушал и пошел дальше.